Ні, цього року парламент ухвалив закон про суспільне мовлення, згідно з яким всі державні телерадіокомпанії мають на базі цих компаній має бути створене суспільне мовлення. Водночас парламент того ж дня завалив законопроект про роздержавлення друкованої преси. Мене цікавить, як ваші партії голосуватимуть за законопроект про роздержавлення преси в новому парламенті, він обов'язково буде. І чи голосуватимуть вони за законопроекти, які нададуть суспільному мовнику майбутньому більше фінансової незалежності і редакційної? Дякую. Дякую, Олексій, ваш відповідь перший. Я почав свою роботу кур'єром в спортивної газеті в 1986 році, тому дуже хорошо знаю, що такое печатная продукция. у дяді Юры Пересуньки працював. с Валером Мирским, с Димой Карманом, и 20 лет занимаясь работой на телевидении, постоянно будучи обвиненным в том, что мы делаем свои тесты за деньги. Я, если бы брал по 5 копеек, уже бы, наверное, ездил на тесли, как Геннадий Балашов. Безусловно, я считаю, что пресса не должна быть государственной. Но доступ до информации у людей должен быть гарантированно обеспечен не группой олигархов, как это происходит сейчас в Украине, а грамотными людьми, которые дают информацию народу, как историки, никак ее не трактуя, а просто подавая её как свершившийся факт. Люди достаточно умные в этой стране, чтобы делать свои выводы, а не делать выводы за олигархов и приумножать их богатство. Потому Я что люблю. никто из них не придумал ни iPhone, ни Google, ни студию Pixar. Они просто украли в 90-х, а теперь помаленечку возвращаются в 2000-х. Спасибо, Алексей. Интернет-партия интернет, вас... интернет Украины интересует больше качество информации, а не форма собственности, державно, частно, коллективно, кооперативно и так далее. И перед тем, как заниматься какими-то реформами внутри собственности мы должны начали понять вопрос ответственность средств массовой информации что касается информации всеобщего психоза который они творят то есть нужно начали носить ответственность а потом только заниматься вопросами какая это будет форма собственности и даже вплоть до того что касается Стратегическое направление в стране ⁇ это информация. И если частник не может держать качество ее, проверять достоверность, а не переписывать, а мы где-то там вот услышали, на стене общественного туалета там кто-то нацарапал, и мы это всего лишь перепостили. Вот это называется массовая дезинформация. Ми все-таки больше за качественне, а уже потім рішать саме ефективну форму собственності чи, средств інформації. Чи, чи вважаєте ви, що медіа повинні бути бізнесом в Україні? Медіа по повинна бути ресурсом нести інформацію, а бізнес вони заробляти тільки можуть на рекламі, тобто продавати щось нам. Медіа, я вважаю, потрібно бути як не бізнес. Mm. то диваны будут читко выполнять свою роль. То есть они должны быть державными, я так понимаю, потому что это политика. А почему? Они могут быть громадских объединенных, mm. они могут быть профессийных объединенных, они могут быть отраслевые. Вот например, вот есть отрасль. У нас самая большая okay. проблема, смотрите, <laughs> что журналисты, не специалисты, говорят о всем. Mm. И потом они путают даже самые простые примитивные понятия. Mm. А если у нас был бы... Вот есть журналист, специалист сельского хозяйства. Это вот четко говорят у них кстати, федерация. Металлургия. Вам осталось только добавить, Игорь, ще железнодорожну газету. І от, каже, це безпеки. Якісна інформація і Есть. достовірна. Принято, а не то там слушать. Пане Юрію, прошу. Прости. Наша політична сила підтримує найбільше впевну, питання роздержавлення державних засобів масової інформації, приводячи їх в суспільне, суспільне русло. Тобто це означає, що держава починає і закінчує темою фінансування, а вже громадські активісти. Певні суспільні лідери займаються контентом наповненням змісту цих медіа. Тобто ми вважаємо, що поряд з комерційними проектами повинні бути також суспільні проекти, які несуть певні ціннісні пропозиції для суспільства. Культурні канали повинні бути у нас, освітні канали. І так далі, ми дуже велику увагу приділяємо інформаційній безпеці в Україні. Ми вважаємо, що сьогодні в нас є великі проблеми. З незалежними інформації. У нас склалася ситуація, за якою олігархи скупляють масу провідні змі і диктують свої умови. Це повинно бути буде закінчено. Мають в країні виникнути чесні медіа, і одним з них можуть бути суспільні медіа. Дуже Дякую, Дякую я думаю, що в бідному обществі настільки падає мораль, що в принципі все продається і все покупається. Тому... Если мы говорим об общественном телевидении, нужно задуматься о том, а кто имеет право вещать на государственном канале как общественность. И я думаю, что общественному телевидению надо задуматься о том, как получать бесплатный контент, возможно, с видеоблогеров. По максимуму. Потому что вещать должны люди, которые за это не получают деньги, а делают это ради того, чтобы оповестить общество. И если так будет происходить, то общественное телевидение имеет право на жизнь. А все остальное телевидение должно быть частным. Другое дело, что граждане Украины сегодня так мало зарабатывают, что они все вместе не могут противостоять олигархату. Поэтому единственный выход из того кризиса общественного, куда мы попали, это обогащение общества. Чтобы люди стали богатыми, и тогда они смогут по-взрослому принимать за себя решения. Чуть-чуть еще от самого вопроса, государственные медиа, да или нет? Мы сказали, что чтобы общественное было, контент должен быть бесплатным. А государственные медиа остаются все-таки или нет? Я знаю, что сегодня принят закон, и оно остается. А должно ли оно быть в будущем, я не думаю, что такая необходимость. Пардон, что сегодня принято? закон? Принят государственном... закон об общественном телевидении, я Мы говорим о факте, который произошел. Окей. Вы не разъясняете громадские и державные. Okay. Okay. Добре, я дякую дуже. Чий карандаш? Цей, цей блок завершено і